Продолжение следует. Вайоминг. Говорил, что только что ветер. И снимаю сразу второе видео маленькое. Вот здесь, как только чуть-чуть проехал. И снова перекинутые траки, перекинутые, и их поднимают сейчас. Тут траки собрались в очередь, потому что тут поднимают траки. Дальше, наверное, дорогу закроют. Поэтому еду, посмотрим, что дальше. Можно ехать. Это, наверное, ночью ехали или с утра. Поэтому я тоже почти пустой. Ехать надо осторожно. Я же говорил, никто не верит. Жизнь тракиста как танкиста. Это как... Боится, чтобы не перекинуло, наверное, тоже. Совсем пусть поедет. Нам тоже надо проехать. Да. Я потихоньку еду, посмотрим дальше, что будет. Так что не переключайтесь, будет интересно. Не разрешают вставать здесь траком. Лиза подъезжает на обочине и говорит: уходи отсюда. Потому что встанешь, еще хуже. Еще хуже, надо ехать. Потихоньку надо ехать. Пока дорогу не закрыли, надо ехать. А там, где закроют, надо съезжать. А на обочине вставать нельзя, потому что потом товик забирает и бонус выписывает за то, что стоял. Ну так шутя. Бонус, ну, наказывает. В смысле? Еще один стоит. Сейчас полицай будет его, наверное. Сейчас под мостом стал, чтобы, видать, не дуло. Чтобы ее не задуло. Под мостом прятался. Прячься, не прячься. Ну все, пока еду, братцы. Все будет добре. Рискованные едут, зайчики стоят. Ну, такая жизнь. Все, всех благ вам.